Зачем ты его чистишь? А есть средства. Да? Я как-то давно купила духовки чистить. Зашла в это, где из Европы товары. Я говорю, дайте что-нибудь. Да, у них хорошо. Ага, по эти, духовки. Можете Больше не вижу. камин открыть? Так просто красиво Да, не я видно говорю, буде. как, вот немножко нагреть, типа Можете будет открыть как камин? вот А то все отак, типу, воно. Вот чуть-чуть. Якщо То Ну, что надо? Фотограф... Открыть камин. Открыть? Все, сбежала вот так вот, вытерла, она вот новая. Пошла еще, говорит, да нет, все разобрать. Больше купить не могу. Надо ж как классно. Ты ж трешь эту духовку. Ты на видео? Да, видео. Все?